Задавайте вопросы, я буду отвечать. Можно. Мазер Людмила Владимировна, и приехала киевская область, город Васильков. Какой у вас был диагноз? Мой диагноз мне поставили в 2006 году рассеянный склероз. Я обращалась в Киеве. Вот у многих клиниках я, я была, вот, лечилась. Значит, мне, конечно, болезнь на тот период остановили. Вот, но лечение ее она никак не не, не поддавалась. Вот, и в, в начале 2007 года мы узнали о Гагике Саркисовиче и обратились к нему. Конечно, результат не заставил себя ожидать. Вот, я почувствовала улучшение на первом курсе. Вот, у меня, как вам сказать, больше всего меня тревожило мое зрение, я ничего не видела. Я в 33 года стала слепой. Вот, и я, конечно, я поправилась на 25 килограмм. Вот, вид у меня был ужасный. Вот, я была вся отекшая, настроения никакого, жить мне просто не хотелось. После первого курса все, жизнь моя изменилась. Мне захотелось летать. Вот, и вот этот пелена с глаз, она постепенно-постепенно начала сходить. Вот, и вы знаете, на сегодняшний день работа моя с бумагами, я свободно работаю. Я очень довольна. Сейчас я чувствую себя прекрасно. Вот, вы знаете, мне даже не верится, что со мной такое было. Я думаю, а может это приснилось мне, вот иногда я так себе думаю. Серьезно, я себя не ощущаю. У меня столько сил, у меня столько энергии, что я могу работать не на одной работе. Когда у меня нету нечем заняться, вот тогда я начинаю себе что-то искать. Я начинаю нервничать, когда мне нечем заняться, понимаете? ну до этого, конечно, я не могла, я не могла работать нигде, у меня не было силы. Конечно, супер. Всем я всем советую обращаться к Гагику Саркисовичу, потому что его лечение помогает очень многим. Вот. И самое главное, люди, верьте, что вы обязательно излечитесь. Спасибо. Пожалуйста.